В прошлой серии мы говорили о первом упоминании о народе кыргыз в китайских летописях. Это было завоевание нашего народа гунским правителем Моде. После этого нет никаких записей о наших предках ни в китайских, ни в персидских, ни в каких-либо других летописях вплоть до V века нашей эры. В V веке появляется косвенное упоминание, впервые после столь длительного периода неизвестности. Европу поразил бич Божий – Аттила, предводитель всех тех же гуннов. Он пронесся со своими полчищами от Алтая и до Центральной Европы, не зная поражений. Под натиском Аттилы германские племена были вынуждены переселиться с территории современной России, Кавказа и Украины на запад, на территорию современной Германии. После его походов Римская и Византийские империи стали платить дань, дабы не быть стертыми с лица земли. Про себя Аттила говорил так: «Я бич Божий, молот вселенной. Там, где ступал мой конь, больше не растет новая трава». В своей книге «История Аттилы и его наследников» известный историк Амеди Тьерри писал: «В истории человечества имя Аттилы стоит в одном ряду с именами Александра Македонского и Юлия Цезаря». А какая же связь с древними кыргызами? Аттила на знаменитой фреске Делакруа 1810 года нарисован рыжебородым. Вспоминаем о гяньгунях, которые тоже были рыжебородыми. Кроме того, он пришел из Алтая, что было местом проживания древних кыргызов. Также его мама, по некоторым сведениям, была из рода Хыргыз. То, что современные венгры и потомки гуннов Аттилы, оставшихся в Европе, наталкивает на мысль то, что мы и венгры относимся к одной языковой группе – алтайской. В свете всего вышесказанного мы можем сделать некоторые выводы относительно истории нашего народа.